В уютном, располагающем к творческой атмосфере зале Дербентской центральной библиотеки 16 августа состоялась презентация вот уже не первой книги «Под стук колес» Гаджиага Магомед-Шерифова. Гаджиага Магомед-Шерифов не просто начальник станции Араблинский. Он единственный в Дагестане историк-железнодорожник. Железнодорожник, журналист, автор книг и создатель музея истории железных дорог Дагестана. Его так и называют Гаджиага Араблинский. Араблинский – это название станции на юге Дагестана. Станция хоть и маленькая, но стратегически важная. Стратегическую важность приобретает она 2 раза в год – весной и осенью, когда происходит погрузка мелкого рогатого скота, то есть овец, для перевозки на сезонные пастбища. Организаторы вечера рассказали о жизни Гаджиага Магомед-Шерифова. В мероприятии приняли участие члены Союза писателей Республики Дагестан, местные поэты и многие другие. Вечер был полон самых теплых и неожиданных воспоминаний. В адрес писателя прозвучало много пожеланий и теплых слов. Все присутствующие от всей души пожелали ему крепкого здоровья и дальнейших творческих успехов. Умсаляма Марданова, Шамиль Османов, телеканал Каспий.